Привет, ребят! Сегодня мы расскажем с Димкой вам историю. Это Сейчас Димкин канал. Да. Не спрашивайте, почему я перепуганный весь. Мы просто сейчас идем к Артемке домой. Просто Видим, собака идет. Да. От Димкиной бабушки просто идем. Она такая прям, идет. А потом она скрылась. Мы думали, она уже куда-то убежала вообще в другую сторону. А не. Она за сугробом спряталась. Да, она долго там сидела. Да. Потом просто как рванула на нас. Мы через сугроб полезли к деду, потом смотрим назад, вроде собаки нет, смотрим опять, а она за нами бежит. Мы срочно к деду зашли, к Артемкиному. Да, и хорошо, она просто прошла мимо. Что собаки такие тупые? Но она не могла нюхать, куда она мы нас, шли. скорее всего, не увидела. Не, она не могла нюхать по нашему запаху. Да, Артем, короче, что? Помнишь, как ты дверь закрыл? Смотришь, видишь, что за нами собака бежит там, когда мы уже у деда были. Закрываешь дверь, волосинка. И мимо нас вот так вот собака. Да. Она прям такая черная была. Она мне вот посуду по пупочек. А я 1,80 м. Ой, 1,20 м чем-то. Я ж 1,25 м? Да, 1,25 м. Я тоже 1,20 м чем-то. И, короче, просто... Потом еще какая-то собака на цепи была. Бешеная. Да. Мы потом и шли, вот так. Потом повернули в проулок. К Артемке уже почти дошли, смотрим. Да, и вот так же собака. Она когда мы еще так шли, там она мимо нас пробежала, и она просто повернула, там перекресток в разные стороны. Короче, Артем, я сейчас еще поподробнее расскажу, как она на нас сейчас шла, так, где мы на переулке-то были. Видео уже 2. И я это иду. Ребят, мы, значит, у Артемки порыв в деревне. Мы, значит, просто идем, смотрим, порыв чинят. Ничего, все навеселее. Потом я смотрю вдаль, а там эта собака. Артем, она там. Она куда-то пошла. Я боюсь домой идти. Я сильно боюсь. Не знаю, ребят, как это пережить. У меня теперь этот страх будет навсегда. Кстати, за нами в прошлом году летом вроде бы собака вот такая вот побежала. Вот такая вот. Она маленькая была. Не, вот как бы вот посуда была. И она за нами бежала. Даже чуть пониже. Она за нами бежала. Я в тот момент перепугался. А сейчас меня вообще просто это добило. Я не могу. Короче, ребят, я реально не знаю, как это пережить. Ладно, наверное, мы будем прощаться. Артем, какие у тебя были эмоции? Я просто оборачиваюсь. Я вообще напугался, блин. Ребят, короче, мы идем, Артемка что-то оборачивается, я с ним. Потом мы идем, я уже сам обернуться решил. А за нами собака. Она просто вот так тихонько бегом идет. Да. Кстати, еще Барсик у бабушки у моей дома. Так собаку зовут. Он на нас вот так вот смотрел. Это вообще... Я думаю, он нас убьет сейчас. Это собака-убийца. Ладно, ребят. Всем пока. С вами был Артем и Дима. До скорых встреч.